У меня такого не было, мне прям обидно. Хайя! Что? Кто? Потому что в один очень интересный момент я кину вас в футболочку. Вот. Да. Не, лифчик кинут в нас, окей? Блять, снимаю. Я жду лифчики, а вы ждите футболочку. Все, давайте. Понимаешь, что половину зала здесь это посадят. Кого не посадят?
Пойди, да ты что, так и спишешь, вот и все, кому пеху. Эту дверь топором пролетали! Если будешь продолжать себя так вести, то не останешь ничего после себя, кроме костра.
Слышишь, ты слышишь, сердце вырвет, попытаться видео, как безумный взгляд, даже вряд ли сам Ребята, это просто пиздец, я считаю. Дайте шума! С вами был Компас! Давай, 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 давай! Йоу! Ну договорились? Махал на ребят и проебал. Так, ребятушки, готовьтесь разъебываться, будет демон. Все для... И он все еще делает рок мазафака. Я считаю, друзья мои, это просто максимально охуенно. Поэтому, если вы хотите, please, дайте, блядь, шума! Они твои! Давай! Ну что, как в последний раз?
Почему вы сидите ближе, ближе к нам сюда?